Так, наши бравые ребята, моржи, открывают сезон. Достал? Василий Юрьевич. Уже всем знакомый. Ух! Вода градусов 8, да, Вась? Легкий фаром. О, вон наши девушки идут. Вот. Все собрались. Мы обманули, чтоб на салу приехать. А мы с ним. Галина Андреевна открывает сезон 2020. Октябрь месяц. Какой сегодня? 15 число. Осень. Скоро будет зима уже приходить. Золотая осень.